Дорогой учитель, как редко именно в школьные годы мы понимаем. Сколько мудрости нужно, чтобы воспитывать учеников? Сколько тактичности, внимания к интересам и задаткам? Сколько умения прощать требует желания вырастить талант? Сегодня я военнослужащий и с благодарностью вспоминаю ваши уроки, школьные и жизненные. А еще исполняю главный ваш наказ – любить и защищать Родину. С праздником, дорогой учитель, спасибо за все!